Самое свежее меня. Название тоже очень придумал. И мудр, и глуп. Молчащий шелест тихой рощи. Я в нем завяз, я в нем пропал. Ласкает слух мой ветер друг, титанов ждущий на тех вершинах дальних скал. Но здесь он тих, легонько гладит листьев пряжу. Ему так мил здесь каждый ствол. Померив их, как будто пестрость шарф к наряду, он все же прочь мчал, как волк. Я лег на пол, на мягкий трепет в бархат травмы. Я и не мертв, и не живой, не смерть. Подол иной судьбы укроет плавно. Я дождь, я дух, вернувшийся домой.